словом можно убить и помиловать, вдохновить на большие дела. Словом можно прогнать уныние, ведь душа Божьим словом жива. Ты ж слова кидаешь на ветер, как осенние листья они отшуршали, слетая с деревьев, ни тепла в тех словах, ни любви. Мне другие слова твои слышатся, их частенько ты прежде шептал и смеялся смехом заливистым, и со мной на руках танцевал. Так куда слова счастья делися? Жизнь заполнили хмурые дни. Но ответь, в чем же я провинилась? Как вернуть слова нашей любви? Я без ласковых слов погибаю, улыбаться почти не могу. Ты работаешь много, я знаю, но дела пусть часок подождут. Я надену лучшее платье, как в день свадьбы накрою стол. И слова, что исчезли бесследно, вдруг припомнятся сами собой. Словом можно убить и помиловать, вдохновить на большие дела. Словом можно прогнать уныние, ведь душа Божьим словом жива.